Вот Денис не верит, что на свист матки идут. Сейчас. Давай покажем, как надо. Посвистели. Ну сейчас не достанешь, свистел хуёво. Конечно, плохо посвистел. Но, Где ж ты найдешь смотри. матку? Ну и нет, Ну, видишь? так С ты этой стороны. не там свистел. Нормально Свистел? свистни. Да. Да не умею, в том таки проблемы. Ну смотри, давай я У меня попробую. большая проблема с этим. Куда она подошла? Вот, на ближний, где свистел, на ближнюю. Тут, ну, с той стороны. Не с этой стороны. Смотри, смотри. Тут, вот, смотри, где-то тут. Да. Не тут и не там уже. Свистуны. А, ну значит на этой смотри. Я же говорю, ближе, который свистел. Ты не ту- Свистеться надо. Ты не ту достал.